Скачет сито по полям, а корыто по лукам. За лопатой метла вдоль по улице пошла. Топоры-то, топоры. Так и сыплются с горы. Испугалась коза. Растопырила глаза. Что такое? Почему? Ничего я не пойму. Но как черная железная нога побежала, поскакала кочерга. И помчались по улице ножи. Эй, держи, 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 держи! И кастрюля на бегу закричала утюгу. Я бегу, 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 удержаться не могу. Вот и чайник за кофейником бежит. Тараторит, тараторит, дребезжит. Утюги бегут, покрякивают. Чизуш, чизуш, перескакивают. А блется, блется, дзилля-ля, дзилля-ля. Вдоль по улице несутся дзилля-ля, дзилля-ля. На стаканы. Дзинь, натыкаются. И бежит, бренчит, стучит сковорода. Вы куда? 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 А за нею вилки, рюмки да бутылки, чашки да ложки скачут по дорожке. Из окошка вывалился стол. И пошел, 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 пошел. А на нем... как на лошади верхом, самоварищем сидит и товарищем кричит. Уходите, бегите, спасайтесь! И в железную трубу бу-бу-бу, бу-бу-бу. А за ними вдоль забора скачет бабушка Федора. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, воротитесь домой. Но ответила корыто, на Федору я сердито. Я сказала кочерга, я Федорине слуга. А фарфоровые блюдца над Федорой смеются. Никогда мы никогда не воротимся сюда. Thank you.